Черепановых. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Соболевский проезд. Уважаемые пассажиры, посадка в трамвай происходит только через переднюю дверь, либо через заднюю и среднюю дверь. При входе не задерживайтесь, оплатив проезд, проходите в конец салона. Не создавайте неудобств. Для выхода необходимо заблаговременно подать сигнал водителю кнопкой звонка. Льготные проездные билеты действительны только при наличии документов, подтверждающих льготу. Размагниченные и поврежденные проездные билеты недействительны. Не забывайте свои вещи, а забытых вещах и проданных сам же утверждайте. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – 3-й Михалковский переулок. Уважаемые пассажиры, стоимость проезда и провоза одного места багажа составляет 20 рублей. Посадочные талоны приобретайте заблаговременно. Стоимость одного талона у водителя